Он мне писал: моя дорогая дочь Мангакини Девидаси. Je suis très heureux que tu apprécies la félicité de la conscience de Krishna. Я очень рад, что ты оцениваешь блаженство сознания Кришны. Et continue à progresser avec la compagnie des dévots aînés. Продолжай развиваться, прогрессировать в обществе старших преданных. Et là, il a dit, ton nom est Mandakini Devidasi. Твое имя Мангакини Девидаси. C'est le nom d'une rivière sacrée. Это название или имя священной реки. C'est en fait le nom du Gange. На самом деле это имя Ганги. Quand elle coule dans les planètes sédéniques. В тот момент, когда она течет по райским планетам. Et elle devient le Gange quand le Seigneur, dans son incarnation comme Vamanadev, И она становится Гангой в тот момент, когда Господь в его воплощении Ваманадевы fait un trou dans l'univers. Проделывает отверстие во Вселенной. Et nous savons que le Seigneur Vamanadev, quand il assume sa forme gigantesque pour prendre les 3 pas du connaissement, Мы знаем, что в тот момент, когда Господь Ваманадев с целью сделать 3 шага из этой истории Бали Махараджа, он принимает огромную вселенскую форму. il s'appelle Trivikram. И тогда его называют Тривикрам. Donc Prabhupada m'avait donné un nom par rapport aux dévots qui m'étaient chers. Итак, Шрила дал мне имя, которое было связано с преданным, который жил в храме, который был мне очень дорог. Est-ce que j'ai quelques minutes pour raconter à propos du nom l'histoire d'une sœur spirituelle? И если у меня немного минут для того, чтобы рассказать историю имени одной из сестер в Боге. C'est pour montrer aussi que mon cas n'était pas unique, mais dans beaucoup de cas, Prabhupada donnait le nom à ses disciples, le nom qu'il souhaitait. Мой случай не единственный, но также было очень много других учеников Шрилы Прабхупады, которые получали те имена, которые они хотели получить. C'est une sœur en Dieu française aussi qui s'appelle Kishori. Одна из сестер в Боге, она француженка, ее зовут Кишори Матаджи. Kishori était nouvelle aussi dans la conscience de Krishna. Кишори также была новой преданной в сознании Кришны. Et bientôt l'initiation arrivait. И так это было время, когда вот-вот должен был прийти день посвящения. Elle était avec une amie, je crois, qui était australienne. И Кишори Матаджи прибыла с одной из своих подруг, которая, кажется, была по происхождению жительницей Австралии. Et avant de se rendre à l'initiation, elle commence à parler entre elles. До того, как прийти к месту посвящения, они начинают вести следующую беседу. Donc, elles commencent à se demander qu'est-ce qu'elles aimeraient comme nom que Prabhupada leur donne. И они начали обсуждать, какие же имена им понравились, какие бы имена они хотели бы получить у Шрилы Прабхупады. Kishori dit, je veux absolument le nom d'une gopi. И Кишори Матаджи говорит, я хочу любой ценой получить имя одной из гопи. Et elle demande à son amie, et toi, qu'est-ce que tu voudrais comme nom? Она спрашивает у своей подруги, и ты, какое имя ты бы хотела получить? Elle dit, moi je voudrais tellement le nom d'une vache. И она отвечает, я хочу получить имя какой-нибудь коровы. Alors, je crois que l'initiation se passait à Londres. Если я не ошибаюсь, то церемония посвящения проходила в Лондоне. Amsterdam. Non, ils sont partis d'Amsterdam à Londres. Tu te rappelles? Parce qu'ils ont volé ou fait, ils ont vendu l'appart et ont acheté une camionnette. И они отправились в Амстердам, и я просто добавила, что в тот момент они жили в Амстердаме, и чтобы отправиться в Амстердам, Кишори Матаджи продала квартиру, и, по-моему, даже квартира ей не принадлежала, и они продали эту квартиру и купили грузовик, чтобы отправиться в Лондон на встречу Шрилы Прабхупады. Donc, le jour arrive pour l'initiation. День посвящения проходит. Et on sait que déjà Prabhupada avait déjà choisi les noms. И мы знаем, что в этот момент Шрила Прабхупада уже выбрал имена. Il avait déjà choisi les noms avec son secrétaire. С секретарем они уже подготовили имена. Donc c'était trop tard pour l'influencer. И так было уже поздно влиять как-то на Шрилу Прабхупаду. Mais Kishori dit à son ami, il faut absolument qu'on donne l'idée de nos noms à Srila Prabhupada. Кишори Матаджи обращается к подруге и говорит, нужно
нужно как-то дать понять Шриле Прабхупаде, какие имена мы бы хотели получить. Alors, elle va dans les magasins indiens, elle achète des tas de vêtements indiens très excentriques pour ressembler à une gopi. Кишори Матаджи отправляются в индийский магазин и начинают покупать баулами вещи, индийские вещи, которые очень эксцентричные, экстравагантные, впечатляющие, которые, одев которые, человек мог бы подумать, что это именно гопи. Plein de boucles d'oreilles, de bijoux. Цепляет на себя очень много сережек, каких-то украшений. Elle a mis plein de trucs dans ses cheveux. Et à cette époque, les dévotes étaient habillées très simplement. И в это время преданные девушки одевались очень просто. Parfois les brahmacharis, les hommes, les femmes, achetaient des sortes de draps orange. Очень часто преданные брамачари и матаджи покупали просто простыни оранжевого шафранового цвета, и из них делали свои одежды. Donc on n'était pas du tout habillés d'une manière comme Kishori. То есть мы все были одеты не так, как была одета Кишори Матаджи. Она выделялась. Et elle dit à son ami, écoute, on va essayer de trouver des bracelets avec des grosses cloches. Она обращается к Шри Матаджи, обращается к Судару и говорит, слушай, нужно непременно найти и она говорит, слушай, нужно бы любой ценой найти браслеты с большими колокольчиками. Таким образом, что Прабхупада поймет, что ты хочешь получить имя коровы. Момент инициации приближается. Они заходят в каждую комнату, и их появление является очень шумным, очень много шума, когда они заходят. Прабхупада смотрит на них удивленными глазами. Но Шрила Прабхупада уже привык к своим ученикам. Он знал, что его ученики какие-то особые личности. De dire quels sont les quatre principes. И так он спрашивает у учеников, какие 4 регулирующие принципа. Kishori dit. Кишори Матаджи ведет себя как гопи, и не отвечает на Прабхупады. Et Prabhupada lui donne ses perles. Шрила Прабхупада дает ей четки Et lui dit, your name is Kishori. и говорит, твое имя Кишори. Et je crois que c'est le nom de Radharani. Kishori. En tout cas, c'est le nom d'une gopi. И говорит, Кишори, Матаджи, не помню, то ли это имя. C'est le nom de Radharani. Он говорит, это имя. Kishori. И говорит, это имя Le nom Шримати. de Srimati Radharani. Et quand son ami arrive, И когда же их подруга подходит к Шримати il se va teinter ses cloches. старается напомнить, что колокольчиками кто она. Shri Matsuri lui dit, your name is Surabi. Улыбается, дает ей чутки, говорит, имя Сурабхи. Donc, le maître spirituel sait ce que Krishna veut qu'il sache. И так духовный учитель знает то, что Кришна хочет, чтобы духовный учитель знал. Donc, parce qu'il... Сурабхи что означает? А сурабхи что означает? Qu'est-ce que le nom de Surabhi signifie? C'est la vache suprême, en fait. Oui. Dans le monde spirituel, la vache dans le monde Et ça a été spirituel. satisfait 100%. Plus que 100%. И Сурабхи – имя коровы в духовном мире. Plus que 100% parce que elle a eu, Kishori a eu le nom de la gopi la plus exaltée. Итак, обе преданные были более чем удовлетворены, потому что Кишори Матаджи получила имя самой возвышенной гопи. Et Surabhi, c'est le nom de la vache la plus extraordinaire dans le monde spirituel. Сурабхи – это имя самой необыкновенной коровы духовного мира. Donc, pour parler encore un petit peu de ce qui s'était passé à Londres, très rapidement, j'ai eu la seconde initiation. Итак,
кратко я хотела бы также вам очень быстро рассказать о том, что произошло в Лондоне. Очень быстро я получила второе посвящение. Par la grâce de Srila Prabhupada et par la grâce de Srila Danandamishvara, По милости Шрилы Прабхупады и Шрила Данандамишвары j'ai appris comment servir les murtis я обучилась науке поклонения Мурти, auprès de Yamuna. будучи помощницей Ямуны Матаджи. Puis Srila Prabhupada a appelé la première génération de dévots en Inde. Затем Шрила Прабхупада попросил первое поклонение, поколение преданных отправить в Индию. Maintenant que les dévots avaient fait des progrès, И так как преданные уже сделали значительный прогресс в духовной жизни, il voulait montrer au peuple indien que même ces jeunes qui avaient toute l'éducation souhaitée, qui avaient beaucoup d'opulence dans leur pays, en fait, venaient à la conscience de Krishna. Шрила Прабхупада хотел показать народу Индии этих молодых юношей и девушек, которые даже несмотря на их желаемое высокое положение, образование, предавались Кришне. Donc tous les Indiens rêvaient de American Dream. Так все индусы грезили об этой американской мечте. Et là, ces jeunes qui vivaient pleinement l'American Dream retournaient vers la philosophie et la tradition Vaishnava. И все эти успешные американские юноши и девушки, которые жили американской мечтой, оставили все это и приняли уклад жизни Вайшнава. Donc Prabhupada était très fier d'amener ces Vaishnavas occidentaux. Шрила Прабхупада был очень горд. Шрила Прабхупада был очень горд приехать в Индию с его западными вайшнавами. Qu'il appelait, comme le rappelle Akshananda Prabhu, ces éléphants blancs. Как Шрила Прабхупада называл их, и Акшан Прабху напоминает белыми слонами. Et si je peux, j'aimerais juste partager quelque chose avant le pointu, pour montrer l'amour de Srila Prabhupada pour ses enfants, ses petits-enfants, pour nous tous. Также я хотела бы сказать несколько слов о том, как Шрила Прабхупада проявляет любовь к его детям, к его внукам и к нам всем. À Vrindavan, il y avait des frères en Dieu de Srila Prabhupada qui étaient des personnalités très très élevées. Во Вриндаване находился один из духовных братов Шрилы Прабхупады, который был духовно очень развитой личностью. Si je ne me trompe pas, je pense à l'ancien Puri Maharaj. Если я не ошибаюсь, то этого преданного звали Пури Махарадж. Puri Maharaj aimait beaucoup Srila Prabhupada. Пури Махарадж очень любил Шрилу Прабхупаду. Et c'était un Vaishnava d'une grande stature. Это был вайшнав высокого положения. À tel point, par exemple, qu'à un moment, Srila Prabhupada, dans l'humeur de prédication, До той степени, что Шрила Прабхупада, находясь в настроении проповеди, a dit oh oui, Puri Maharaj, simplement il agite la cloche à Vrindavan en faisant l'artiste, tu sais. Il a dit ça à Prabhupada, de Puri Maharaj. Non, en parlant de lui, mais il était dans une même prédication. En parlant de lui. Oui. И Шрила Прабхупада, говоря о своем брате в Боге, говорит, просто находясь в Вриндаване и звоня в колокольчик. Et Puri Maharaj a dit, il était en extase, il a dit, je suis tellement heureux que Bhaktivedanta Swami pense à moi comme agitant la cloche à Vrindavan. И Пури Махарадж говорил Шрила Прабхупаде, говорит, я очень рад, что Шрила Прабхупада думает обо мне, просто звеня в колокольчик, находясь в Вриндаване. Шрила Прабхупада думает обо мне как о том, кто... Как о том, кто находится в Вриндаване и звонит в колокольчик, проводя арати. Oui. C'était un très très grand Vaishnava. И так это был очень великий вайшнав. Mais il n'acceptait pas le prashadam cuisiné par les dévotes ou les dévots occidentaux. Но, будучи даже возвышенным вайшнавом, он не принимал прасадом, приготовленный западными преданными. Parce que nous étions des mlechas. Так как все были млечными.
Et Srila Prabhupada, toute sa vie avec nous, a voulu que nous soyons acceptés comme des purs Vaishnavas. И на протяжении всей нашей совместной жизни Шрила Прабхупада хотел, чтобы мы, будучи его учениками, были приняты всей общественностью, вайшнавской общественностью, как чистые и преданные. Donc, sur son lit, peu de temps avant de quitter son corps, Находясь на своем ложе, на своей кровати, незадолго до смерти, il a reçu la visite de Puri Maharaj. Пури Махарадж пожаловал к Шрила Прабхупаде с визитой. Et Puri Maharaj lui a demandé, mais qu'est-ce que je peux faire pour toi? Dis-moi. Пури Махарадж обратился к Шрила Прабхупаде с словами: «Скажи мне, пожалуйста, что я могу сделать для тебя?» Et Srila Prabhupada lui a dit, oui, il y a quelque chose que tu peux faire pour Шрила moi. Прабхупада сказал: «Да, есть одна вещь, которую ты можешь сделать для меня. S'il te plaît, accepte le prashad de mes disciples. Пожалуйста, прими просад, приготовленный моими учениками». Et il a accepté. И он сделал это, он принял просад, приготовленный Ça учениками veut dire Шрилы que Прабхупады. presque au moment de retourner dans la demeure suprême du Seigneur Krishna, Практически в тот момент, когда Шрила Прабхупада должен был вернуться в личную обитель Господа Кришны, Srila Prabhupada pensait encore à sa famille spirituelle, Шрила Прабхупада все еще думал о своей духовной семье. à ce que nous soyons tous reconnus comme des purs Vaishnavas par les plus grandes personnalités de Vrindavan. Шрила Прабхупада хотел, чтобы все мы были приняты как чистые, преданные всей общиной Вриндавана. Oui. Donc ça c'était pour partager l'amour de Srila Prabhupada pour nous tous. Я рассказала это все, желая поделиться с вами той любовью, которую Шрила Прабхупада испытывает ко всем. Et comme disait Akshayananda Prabhu, les mots de Bhaktivinoda, et si j'oublie, vous me les rappelez, c'est le Vaishnava ne meurt jamais. Если я хочу сейчас вспомнить слова Бхактивинода Такура, если я как-то неправильно их цитирую, то, пожалуйста, исправьте меня. И Бхактивинода Такур говорил, что Вайшнав никогда не умирает. Il est présent dans le son. И он присутствует в звуке, Et même lorsqu'il quitte ce monde, даже когда он оставляет этот мир. le Vaishnava, je connais en anglais, Я помню на английском. le Vaishnava meurt pour vivre, Вайшнав умирает для того, чтобы жить. et lorsqu'il vit, il répand le saint nom dans le monde entier. А когда он живет, он распространяет святые имена по всему миру. D'accord. Donc, revenons à Londres. Итак, вернемся снова в Лондон. Prabhupada est parti en Inde avec Yamuna, Gurudas, Shyamasundar, Malati. Шрила Прабхупада отправится в Индию вместе с его учениками Шьяма Сундар, Гурудас, Ямуна, Малака. Et je reste avec Shri Shri Radhananda Nishvara pour prendre soin d'eux. Я осталась в Лондоне заботиться о Шиширада Лондонишваре. Et au fur et à mesure que le temps passe, С течением времени je sens le désir de faire plus pour la prédication. я испытываю желание сделать что-то большее для проповеди. Mais en même temps, je ne veux pas quitter le service de ces merveilleuses И personnalités. в то же время я не хотела оставлять служение этим потрясающим личностям. Un jour, je lis dans un livre de Srila Prabhupada И однажды я читаю в одной из книг Шрилы Прабхупады, que si le maître spirituel vous demande d'accomplir un service un petit peu difficile, если духовный учитель просит вас выполнить служение, которое кажется сложноватым, et que si vous répondez oui tout de suite, vous ferez des progrès dans la vie и spirituelle. если же обращается к вам с просьбой выполнить сложное служение, и если не задумываясь вы отвечаете «да», то тогда вы получите очень большой духовный прогресс, совершите духовный прогресс. Donc je vais voir chez Shri Radhananda Nishvara Итак, я отправляюсь на встречу с Шиширада Лондонишварой avant de les mettre au repos le soir. перед тем, как пригласить их ко сну. Et je leur demande,
est-ce que vous pourriez arranger que Шрила Прабхупада me demande quelque chose d'un petit peu difficile? Я обращаюсь к Мурти, я говорю, не могли бы вы устроить все таким образом, чтобы